Пишет, а что у вас холодно, я в курточке стою, фотографируюсь. Я говорю, нет, пишу, мы на севере же, плюс 18, он там на телефоне у меня показывает. А он пишет, как у вас же жара, у нас сейчас плюс 12, а у них уже он 12 часов дня. В Новосибирске холоднее, чем здесь. Ух ты, Великодск. Ой. Девушка, магазин уже открыт. Еще 7:30, магазин открыт. Адміністрація, видно, заправки тут. Ой, надо посмотреть, что там. Районный центр, наверное. Администрация даже работает. В больших населенных пунктах есть администрация, сельские советы. В Ильинке же есть. Это же не районный центр, есть администрация. Где-нибудь сбоку. На выезде, а может нигде. Тонкие. Какая-то дверь. Купаться, купаться. А вот другое название Новораспаханное. Вон теплицы стоят, картошка цветет. Что, у нас уже нацвела, видишь, картошка цветет. Теплицы. Какие-то кустики, смородина, что ли? Не понять. Да, картошка у всех растет, маленькая. Там какие ставинки вокруг. Картошки прилично у всех. Огород, смотри, какой. Картошки, а? Вон, Великодск. 1381 год. О, надо было сфотать. Древний город. Давай, древний населенный пункт. Нет, наверное, у них. Ой, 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 ой. Любите вот резко принимать решения. Вот липа у них только цветет. Спроси. У нас уже давно цвела, по-моему. Ну, спроси. Что-нибудь. Спрашивай. Метров 20. Куда? До заправки. Мгм. Ну, как раз хватит.